часто сюда выбираюсь. Только представь, как великолепен этот город во время дождя. Представь 20-е годы. Париж 20-х. Дождь, художники, писатели. Почему каждый город вообще должен быть под дождем? Что приятного в том, чтобы мокнуть? Нет, я бы не смогла здесь жить. Знаешь, а я бы остался. Писал бы романы, я не ковырялся бы в этих сценариях фильмов. Вот что я скажу. Я бы оставил дом, не раздумывая. Только представь, здесь жил и работал великий Моне. Но мы в 30 минутах от города. Представь, как мы могли бы здесь жить. Мы могли бы, конечно, если моя книга не провалится. Просто уже не берёмся. Нам надо идти. У нас же ужин с мамой и папой, помнишь? Ну что ж, поехали. Добро пожаловать в Париж! Bonjour, bonjour aux gens, malgré la pluie.
Новые видео науки. Не понимаю вашей иронии.
Какой сейчас год? 20-й. 20-й. Ну да, 1920-й. Наверное, Кейт была права. Я настолько влюблен в мечту, что начал сходить с ума. Абсолютно точно этого не может быть. Либо я слишком крепко сплю, либо я сумасшедший. Да и на сон это не похоже. Я все чувствую. Я еще никогда не чувствовала все так, по-другому. А это вдохновение. Я больше никогда не буду писать сценарий для фильма. Я создан для другого, для великого. А писатели, они же так честно сказали про мою книгу. Сам Фит вчера дал свое благословение. А этот Париж? Этот мягкий ветер, этот теплый свет фонарей и Катрин. Как же это могло произойти? Путешествие во времени? Серьезно? Интересно, можно ли устать от удивлений, которые просто напрочь сбивают с толку? Я в Париже, я с Катрин, я в прошлом столетии, уму непостижимо. Катрин, она невероятная. Мы с ней так похожи, мы смотрим на мир одинаково. Да почему же я не родился в 20 веке? Ну как, я не смогу остаться, все гораздо труднее, чем кажется. Ее глаза такие ласковые и горящие. Никто до этого на меня не смотрел так, как она. Thank you.
принимали участие. Аксюткин Степан. Аминева Капитолина. Ашуркова Агния. Донченко Тимофей. Игумнова Ярослава. Кононова Варвара. Лобанова Арина. Лобанова Ксения. Лобачева Арина. Молоканова Алиса. Новоселова Александра. Овсиенко София. Some more.